Hyundai наконец-то показал новое поколение кроссовера Nexa, впервые с 2018 года. И вот в чем фишка. Это не электромобиль, не гибрид и даже не бензиновый. Это водородный автомобиль, и он точно вас удивит. Модель 2025 года уже доступна в Южной Корее и с самого старта привлекла кучу внимания. Почему? Да хотя бы потому, что запас хода до 720 километров и заправляется всего за 5 минут. Под капотом 204 лошадиные силы. Так что тут не только про экологию, но и про нормальную динамику и комфорт. Компания Hyundai предлагает Nexa в 3 комплектациях, а стартовая цена около $55 700. Но благодаря госпрограммам и субсидиям стоимость может снизиться почти вдвое. То есть водородный кроссовер становится доступным для куда большего числа людей. Так что давайте вместе разберемся, чем цепляет новый водородный кроссовер, как он устроен и есть ли у него шанс реально стать успешным на рынке. Новая модель вообще не похожа на то, что мы привыкли видеть раньше от корейской компании. Никаких округлых форм, теперь все строго, брутально и по углам. Похоже, корейцы решили всем заявить: смотрите, мы тоже можем создавать серьезный и смелый дизайн. И это совсем новая для них история, ведь раньше такой стиль им был не свойственен. Этот стиль даже получил свое имя – Art of Steel, или «Искусство стали». Прямолинейный кузов, квадратные светодиодные секции в фарах и задних фонарях. Все это только подчеркивает серьезность и характер. А внизу – практичный, некрашенный пластиковый обвес, который не боится царапин и грязи. В профиль – почти как скульптура. Изящные линии, спрятанные ручки дверей, мощные колесные арки. А аэродинамически спроектированный дизайн колес завершает внешний вид, который выделяется как в городе, так и на легком бездорожье. И главное, все это выглядит не как чей-то дизайнерский эксперимент, а как зрелый, уверенный в себе автомобиль, готовый к реальной жизни. Этот кроссовер стал заметно больше своего предшественника. Длина теперь 4750 мм, плюс 76 мм, ширина 1865, а высота 1640, на 25 мм выше с доступными рейлингами на крыше. Но при этом колесная база осталась прежней – 2790 мм. Колеса можно выбрать на 18 или 19 дюймов, а с цветами тоже есть из чего выбрать, всего 6 вариантов. И еще классная фишка – в отличие от старого Nexa, новый может спокойно тянуть прицеп до 1 тонны. А теперь самое интересное. Nexa работает на водороде. Для тех, кто не в курсе. Он не просто ездит на водороде, как на топливе. Это не классический двигатель внутреннего сгорания. Тут все немного иначе. Водородный двигатель, как и электрокар, использует электричество для движения. Но вот в чем фишка. Зарядку он не принимает из розетки. Электричество он вырабатывает прямо на борту, благодаря химической реакции между водородом и кислородом. В результате получается водяной пар и электричество, которое и приводит в движение электродвигатель. Теперь немного о технических обновлениях. Электромотор на передней оси теперь мощнее – 204 лошадиных силы при 350 ньютон-метра крутящего момента. Для сравнения, у старой модели было 163 силы и 394 ньютон-метра. Благодаря этому водородный кроссовер разгоняется до сотни за 7,8 секунды, тогда как раньше – за 9,2. Максимальная скорость – 179 км в час. Аккумулятор здесь небольшой, всего 2,6 кВт-часа, а главный заряд в 3 водородных баллонах общим объемом чуть больше 162 литров. Там хранится почти 6,7 кг водорода, и этого хватает, чтобы проехать 720 км без дозаправки. Это на целых 100 км больше, чем было у предыдущей версии. Хотя снаружи этот кроссовер совсем не похож на другие Hyundai, внутри есть пару знакомых штрихов из Santa Fe и Palisade. Салон тут сделан по последнему слову техники, дисплеев просто куча. Вместо привычных боковых зеркал – экраны с камерами, которые стоят по бокам передней панели. Внутри сразу 2 больших 12 и 3-дюймовых экрана для медиасистемы, новая приборка и даже проекционный дисплей.
А в салонном зеркале тоже спрятан экран. Там показывается картинка с камеры заднего вида. Еще классная фишка – встроенный видеорегистратор, который пишет видео со всех камер. Есть и умная навигация с маршрутизатором, который помогает быстро найти заправки. Голосовой помощник на базе искусственного интеллекта реально понимает команды. А еще двойная беспроводная зарядка для телефонов, электронный ключ и разблокировка по отпечатку пальца. В салоне тоже не обошлось без приятных мелочей. Например, отдельный пульт климат-контроля с собственным дисплеем. Центральный тоннель разделен на две части. Внизу подстаканники и ниши для всяких мелочей, а сверху удобный бокс-подлокотник. Селектор передач теперь находится на рулевой колонке. Освободили место в центре. Передние кресла сделали с выдвижными подножками и тонкими спинками. Так на заднем ряду места стало заметно больше. За комфорт отвечает вентиляция всех сидений, огромная панорамная крыша и классная контурная подсветка, создающая атмосферу. Ну и звук. Здесь стоит топовая аудиосистема Bang & Olufsen с 14 динамиками. Настоящий кайф для меломанов. Большая часть отделки в этой машине сделана из переработанного пластика. А теперь про багажник. 510 литров пространства. А если сложить задний ряд, получаем просто гигантские 1719 литров. Реально удобно для больших грузов и путешествий. Безопасность стала одним из приоритетов при создании нового Nexa. Его кузов сделан из очень крепкой стали. Тут и горячая штамповка, и ультравысокопрочная сталь третьего поколения в самых важных местах. В машине целых 9 подушек безопасности, а еще есть умные системы автопарковки, контроля усталости водителя и полный набор ассистентов, которые делают поездку максимально комфортной и безопасной. И это еще не все. Hyundai предлагает программу Everycare. Это крутые бонусы на заправку, выгодный трейд-ин с доплатой, сохранение остаточной стоимости и бесплатное обслуживание целых 8 лет. Короче, бренд действительно заботится о своих клиентах и делает машину, которая будет служить долго и надежно. И все это в одном автомобиле, который не просто выделяется, а буквально прокладывает путь в будущее. Да, водородные машины пока не стали массовыми, и на весь рынок остались только 3 игрока – BMW, Toyota и Hyundai. Но именно Hyundai делает самый смелый шаг вперед. Новый Nexa – это не эксперимент и не концепт, а уже реальный серийный автомобиль, который умеет удивлять. И вот теперь вопрос, может ли он стать той самой машиной, которая изменит правила игры? Возможно, что да, потому что Nexa – это уже не просто про экологию. Это про технологии, комфорт, безопасность и стиль. Так что не спешите списывать водород со счетов, вполне возможно, именно этот Nexa и станет тем самым водородным авто, который изменит игру. Ну а на этом все. Если вам понравилось видео, не забудьте поставить лайк, а если хотите больше подобных обзоров, подписывайтесь на канал. Пишите в комментариях, что думаете о нашем сегодняшнем автомобиле и делитесь своим мнением. Всегда рады вашему мнению. До скорой встречи на канале.